После этого определенное время работал простым геодезистом на нашей юго-западной железной дороге. В интересах юго-западной железной дороги проектах различных. Параллельно закончил по причине того, что перехожу на какую-то должность, которая, в принципе, не державная, потому что я имею меньше военную и имею определенные льготы, которые не лишат мне пенсии. Вот. Но основная причина, почему было согласиться, я просто каждый год держу к себе домой. И сравнивать развитие своего родного города, и сравнивать город который тоже стал мне считать родным с 1985 -го года, он мне приводит просто. Причина... А? Да, не Франция, вот. А причина банальная. Там не решают депутаты, там решает места власть, То есть те, кто убраны. А у нас большинство вопросов строительства, выделения земли решаются в своих интересах полуаров, которые приводят к тому, что мы сегодня имеем министра. Мы не имеем детских садиков, мы не имеем школ, мы не имеем битвы. Мы не имеем площади. Мы строим дома. Большие дома, красивые, но страшные. В этих домах страшная жизнь. Реально страшные. А, ну, факт есть на лицо, потому что я с этим часто сталкиваюсь, очень много работаю с людьми, общаюсь с людьми. И вижу одну простую тенденцию. Предыдущий начальник департамента, Владимир Швец, да, он в какой-то степени боролся. Последнее решение его суда, которое он выиграл, подавая позы, строительство и все-таки не, не дали внести изменения в план забывания города Хмельницкого, это, конечно, привело к хорошим результатам, но вы сами видите, во что превращается Хмельницкий. Он превращается не, даже не в медополис, он превращается просто, ну, наверное, в китайский шахар. Посмотреть на озеро ему страшно. Но причина основная, почему я согласился. Но вопросы мне говорят, многие задавали, берете нельзя, не бью, сразу брал и не брал. Детекторов лжи по голосом управления вот это уже Сразу говорю, они знают, и я проходил через их прав. Это была определенность жизни. Э, основная цель, по какую, может быть, я хотел занять, хотя окончательно я еще... в городе Хмельницком при старой власти были закуплены шикарные программы, которые лежат в отстой. Простая программа называлась «Место нового кадастра». Она не работает. Никто не видит, что творится, как творится, что где строится, что происходит. Воля Винницы, воля Тернополя, мэр, где они заставили вести, чтобы громада видела. На определенном уровне, кому что доступно. Не надо все видеть. Но видно свой слой карагана, на котором каждый человек может посмотреть. Управление архитектурой наша. Я не работаю с депутатами, я работаю с простыми, с бедными, ну, не способными отстоять свои интересы. Это одно. А основная задача департамента, которую я вижу, допустим, в работе, ну, видите, на сегодняшний момент убрали Тунаевскую. Тудаевского убрали, но для его место мы еще вообще никого не нашли. И сколько я людей спрашивал, никто не хочет идти на эту должность. Быть мальчиком для питья. Реально говорят что архитектура дала место будтобюдную умову но никто не понимает что архитектура дала дозву на проект на разработку и никто не понимает о том что будконтроль контроль плевал на ваше место будтобюдную умову все он дает дозвол на отпечаток будтобюдных слова правильно и неправильно контролирует пример. Решили на гарнизонной церкви. Не понравилась церковь, давайте поставим другой Ну То, что мы там снесем все, никакого проекта не будет прилегать. Коммерция получила деньги на рамках. Почему и стоял вопрос, Будут контроль в город Хмельницкий, чтобы министра Рада распоряжала своим контролем и контролировала деятельность любой структуры, которая занимается строительством, и чтобы выполнялись все определенные вот нормы, выполнялись все требования. Я не архитектор, я не имею архитектурных, я умею Бывший начальник штаба читает законы армейские, наказы, приказы, постановы и все остальное. Я их умею просто читать и разбираться. И если я не понимаю, я иду, не важно старше, у меня младше. Ну, может быть, лучше меня подготовить, но я могу на его вопросы. Как она выделяется незаконными путями, все это я вижу в своей практике. Как она решается, как создаются предприятия коммунальные, которые получают землю в постельное прессувание, потом ее передают коммерческим структурам на застройку, как и державные установы, получают землю домов и передают для других нужд, а при этом никто не может принять веру. А в последнее время, насколько я обращал внимание в интернете, я не знаю, вообще в последнее время не выставляла новый солнце земельные делянки и, и не готовила на продажу земельных делянки, которые даже были разработаны 2-3 года тому назад. То есть поступление с продажи земли в аренду под застройку у нас, по сути дела, все на Насколько я анализирую, ну, нулевое. Ну, реально нулевой. То есть бюджет теряет сумасшедшие деньги только на вредный план. Ну и плюс то, что реально сегодняшний момент мы не имеем нормального, я считаю, это не нормальный почему-то мы